Друзья, всем привет! Я рад вас приветствовать на своем канале Рецепты вкусной кухни. Спасибо вам, что зашли ко мне в гости на канал. Сегодня делюсь с вами очень вкусным и простым рецептом куриного бульона. Это базовый рецепт бульона, который можно использовать для приготовления первых блюд, для приготовления соусов, для приготовления различных самостоятельных блюд, таких как ризотто, джамбалая. Кстати, рецепт джамбалая у меня есть на канале. Ссылку оставлю в описании под видео. И для приготовления различных блюд бульон по этому рецепту получается очень вкусный, ароматный, насыщенный. Все секреты приготовления бульона будут в одном видео. Начнем готовить. 2 куриных окорочка отправляем в холодную воду. Накрываем кастрюлю крышкой, включаем огонь и даем воде закипеть. Огонь я включил достаточно сильный, так вода закипит быстрее. Пока вода греется, я подготовлю другие ингредиенты. Я возьму половинку небольшой луковицы и одну небольшую морковь. Половинку луковицы и морковь слегка подрумяним на сухой сковороде. Подрумяненные овощи на сухой сковороде придадут бульону свой особенный вкус. Друзья, лук уже подрумянился, вот такой вот он красивый. Я его убираю со сковороды. А морковь, пожалуй, я еще немного подрумяню. Пока морковь доходит до нужного состояния, а вода подходит к закипанию, я быстро на небольшие кубики нарежу корень сельдерея. В принципе, вместо корня сельдерея вы можете использовать стебли сельдерея. Друзья, пока вода не стала бурно кипеть, не забываем снимать пенку в ходе приготовления бульона. Пенку, конечно же, лучше всего снимать ложкой, чтобы ничего не оставалось в нашем бульоне. Друзья, в самой пенке ничего страшного нет. Это лишь свернувшийся белок, который мы убираем лишь для того, чтобы бульон выглядел эстетично. Ну согласитесь, неприятно, когда в супе будут плавать какие-то ошметки. Друзья, я пенку снял. Вода уже активно кипит. Я сделал огонь на минимум. Теперь курице добавляю морковь, которую я подрумянил, лук. Если вы заметили, лук я отправил вместе с шелухой. Это самый нижний слой шелухи, который я, конечно же, помыл. Луковая шелуха придаст бульону приятный золотистый цвет. Добавляю стебли петрушки. В принципе, их больше никуда и не добавишь. А для таких целей стебли петрушки либо стебли укропа очень хорошо годятся. Вы можете использовать целый пучок петрушки и целый пучок укропа, либо сушеную петрушку или сушеный укроп. Отправляем черный перец горошком. Друзья, сейчас можно добавить ко всем ингредиентам пару листочков лаврового листа, но я добавлю их в конце приготовления бульона. Конечно же, добавляем соль по вкусу. Друзья, готовим бульон на самом минимальном огне, не закрывая кастрюлю крышкой. Это для того, чтобы бульон был более насыщенный. Если закрыть кастрюлю крышкой, на крышке будет собираться конденсат, который будет попадать нам обратно в бульон, тем самым разводя его. При варке курицы, при необходимости ее нужно будет переворачивать с одной стороны на другую, чтобы она равномерно проваривалась со всех сторон. Время приготовления бульона зависит от того, какую курицу вы будете использовать. Если это окорочка, время приготовления окорочков от часа до 1,5 часов. Если это целая курица, от 1,5 часов до 2 часов. Но если это петух, от 2 часов время приготовления до 2,5 часов. Ну, потому что у петуха жесткое мясо. Как я и говорил, в конце приготовления бульона, примерно минут за 10-15, я добавляю лавровый лист. Друзья, ну вот бульон готов. С бульона вынимаем курицу. Теперь обязательно пропускаем бульон через сито. Так легче убрать с бульона все лишнее. Такой вот вкусный и ароматный рецепт куриного бульона. Отдельно можно подать куриный бульон с гренками или, как в моем случае, с тостами. Друзья, если вам понравился этот вкусный и простой рецепт куриного бульона, переходите в мой плейлист «Рецепты первых блюд». Я уверен, вы там для себя найдете простой и очень вкусный рецепт. И не забываем ставить лайки и подписываться на мой канал, чтобы не пропустить еще больше простых и очень вкусных рецептов. Всем пока и до новых встреч на моем канале.